Этот день начался как обычный день. Я спокойно снимал обзор шоколада. Всем привет, с вами я, Скрипка Змей. Сегодня будем снимать обзор на вот эту, шоколадку. Так, вот сейчас, распакуем. Распаковывается шоколадка. Сейчас распакуем. Боже, кот, не мешай. Шоколад вкусный. Всем советую. Но потом, когда я уже хотел убирать камеру, мне простучали. Не понял. Так, надо проверить. Так. Кого нет? Продолжу снимать обзор на шоколадку. И я продолжу снимать обзор на шоколадку. Так, в общем, я до конца распаковала эту долбанную шоколадку. Сейчас попробуем нормально. Шоколадка вкусная. Вкусно. Ну, в общем, всем пока. С вами я был Скрипка Змей. Шоколадка была вкусная. Потом я уже хотел убирать камеру, но как вдруг я послышались еще стуки. Я снова пошел посмотреть, что там вообще происходит. Снова не обнаружив ничего, я пошел. Я подумал, что у меня галлюцинации. Как вдруг...